такая плата индикации полностью была использована. И вот плата. Все нафиг пооткусано. Блок питания. И получилась вот такая мега самоделка. Но это не все. Самое главное, сюда вот Arduino приляпали. И вот такой кошмарный кошмар запаяли. А теперь все это соберется в ящик в штатный и будет выглядеть красиво, чинно и благородно. Покажу потом.